Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей теплой, домашней, душевной телепередачи «Встречи у камина». Здравствуйте, дорогие девочки, которые пришли к нам в гости первый раз, на наш родной телеканал «Евразия». И здравствуйте, Ольга Петровна Жукова, их педагог, которая 20 лет назад в нашем городе на базе музыкальной школы номер 5 организовала уникальный коллектив, который стал народным впоследствии виолончелистов. Ольга Петровна Жукова, расскажите о том, как вам пришла эта идея, как вы смогли ее реализовать, что столько лет вашему коллективу, и они украшают все самые яркие праздничные события, мероприятия в нашем городе, области, крае, регионе и за его пределами. Слушаем вас. Уже не 20, 23 года. 23 года. Да, в 2000 году я его создала. Хотели подготовить к конкурсу, но как-то получилось, что этот проект стал удачным. И потом я просто стала добавлять туда детей. Изначально там было 4 человека. Уже спустя 2 года мы поехали в дом-музей Ростроповича. И я уже повезла ансамбль с целой программой в 6 номеров. Вот. И потом мы сначала играли в сопровождении фортепиано. Угу. А в 2004 году я попала на концерт. Приехал хор с Украины. Угу. Мужской хор. И они пели «Ревет и стонет Днепр». Днепр широкий. Да. Вот вы представляете, 50 мужских голосов. Вот вы знаете, у меня волосы дыбом встали. И я так захотела сделать это произведение. Но бандуру-то как-никак я стала везде. Вот мой учитель Людмила Александровна подсказала мне, к кому обратиться. Угу. Я обратилась к Анне Александровне Дерябиной. Да. И с этого началось наше творческое сотрудничество. Она писала для нас фонограммы. Мы их успешно использовали. Угу. Вот мы с ней, и по сей пору. Вот очень много фонограмм, это ее. Угу. Даже какие-то переложения. У нас как-то получилось удачно, потому что я знаю, что многие пробуют с фонограммами играть, но это достаточно непросто. На Новый год мы вообще с ней сочинили гимн телеканалу «Евразия». И получился такой гимн. Да. А ее этот мальчик Ярослав написал какие слова о нашем телеканале. И вот мы стали играть с фонограммами. Что нам дало это? Вы знаете, вот изначально, в меня, наверное, только самый ленивый не кинул камень. Что там они играют? Вот, включили фонограмму и играют. Так, милые вам мои, сыграйте все, да еще 10. Это очень непросто. Они же играют. Мы же играем еще и с фортепиано то же самое. А мало того, они каждая на базе музыкальной школы, они готовят программы, которые они сдают дважды в год. Это и гаммы, и этюды, это концерты и сонаты. И потом они же поступают и везут огромную программу. Вот сейчас вот у нас Инна заканчивает, нам очень жалко, и везет большую классическую программу туда, куда она поедет. Мы пока думаем с ней. Во-первых, вот как козерог по жизни, я хочу сказать, чем сильнее удар, тем больше должно быть жизненной силы, чтобы его преодолеть. Все. Ведь каждая ваша девочка – это светлый луч. А быть светлым лучом для других, самому излучать свет. Вы свет излучаете своей музыкой. Это высшее счастье для человека, какого он только может достигнуть. Согласны? Я не только согласна. Я, когда беру ребенка, я всегда родителям обещаю, что я сделаю из него человека. И поэтому даже летом мы работаем, но они действительно получаются, очень хорошие. Во всяком случае, они мне очень нравятся. Когда я им звонила, вы почему все в каком-то поезде? Потому что я тоже ищу... На гастролях. Ищу какие-то творческие вдохновения. Мне тоже. А вот мне всегда интересует вопрос, где вы все-таки, кто вас увидел, помимо нас?
Мы вас любим, знаем, ценим. А вот кто вас увидел еще в нашем регионе? Ну, нас часто видят, и нас, кстати, очень любят в Оренбурге. Да вы что? Да, и прям, когда мы туда приезжаем, ну, прям все с большим-большим прям вот к пиететам к нам. Мы вот, у нас проходит обильный край благословенный каждый год. Да. Мы там подтверждаем звание народного. Сейчас он приобрел городской этап, потом они приезжают второй этап. И в этот раз от Орска, это не всегда бывает, что даже от города едет номер. Вот, в этот раз поехали мы. Ну, они прям очень хорошо к нам относятся. Мне так нравится. Нам подарили подарок. Но мы уже третий раз едем на гала-концерт на обильный край. И, ну, как они к нам будут плохо относиться, если сейчас там учатся 5 моих учеников. 2 в институте Ростроповича, 2 в училище Ростроповича. И в Гнесинке, наверное. Да, и 1 в училище культуры. Да? Ну, до Гнесинки мы не добрались, но я думаю, что вот она планирует поступить к тому педагогу. У нас это кто? Это кто у нас? Ивлева Инесса, она в этом году заканчивает. Ивлева Инесса. У нее был сольный концерт в камерном зале драматического театра. Да вы что? Мы долго с ней очень дружим, любим друг друга. Но пришла пора расставаться. Это такое, это да так ладно, больно. не замуж же отдаете. Ну, лучше замуж, чем из города отпускать. Девочки, послушайте старых мудрых людей. Раньше, когда я работала в ЗАГСе и регистрировала всех новобрачных, я говорила, мало выйти в люди, надо еще выйти замуж успеть. Теперь я переобулась. Мало выйти замуж, надо вначале выйти в люди. Согласны со мной? Ну, согласна. Я им говорю, что одно второму не мешает. Они понятно. все умницы, и вы все успеете. Мало того, что девочки, которые у меня учатся в Оренбурге, поскольку город больше, я им советую так. Они поступают все после 11 класса. Это мое твердое убеждение. Никаких 9 классов, чтобы не закрыть себе дорогу. Мало ли, ты послезавтра, ну, не то что разлюбишь, ты захочешь кем-то другим быть. Или у тебя не будет возможности, ты там будешь замужем за военным там, или где-то на Камчатке, там, чтобы у тебя было еще что-то. Они не могут переступить в музыкальное училище, они поступают в музыкальное училище, играют там и поступают заочно на абсолютно другую специальность. И они прекрасно тянут. И потом, когда они заканчивают, у них 2 и больше. Ну как и, у Ольги конечно, Петровны образование. Ольга Петровна, назовите каждую из ваших цветочков. Сабина Так. Сабитова, она только 2 года у нас учится. Она нас увидела, разыскала, да, и как бы, уже Так, в этот состав вошла Вика Лысенко, тоже дружим давно, и у нее же сестра. Вика с Инессой не сестренки? Вот вы знаете, это постоянно нам все говорят. Они уже стали отрезать волосы, перекрашиваться, но все равно все говорят, даже те, кто их знает. Вот я же первый раз вижу близко тогда. Со мной муж спорит и говорит, да сестры они. У Вики уже маленькая сестренка у нас учится, причем очень успешно. Они вот в этот раз конкурс брат и сестра. Еще вот у нас стоят 2. Так, это у нас Арина Евстигнеева. Она в этом году у нас стала лауреатом премии «Молодые дарования». Так. В Оренбурге там мы получали. Это у нас Настя Мохнатова. Она совсем недавно, она всего 3 года учится. Но Настя Мохнатова. Да, это их дочь Сергея и Людмилы. Так я же ее маленькой помню, это раз. А во-вторых, вы знаете, мы успели, я счастлива, сделать телепередачу с папой здесь у камина. Видела, Настя, эти передачи? Папы нет, к сожалению, но какая передача? Как он здесь хорошо говорил о культуре города, какие он цветы преподносил. Он вот этими 2 передачами оставил о себе и своим профессионализмом такую память. А Настя была его любимицей, конечно. Она теперь вот Настя Мохнатова, главное, не аккордеон у нее, не баян, а виолончель. Виолончель. Умнички, красавицы, мы богини. с Сергеем сотрудничали, и он как бы, Да. Ну что ж, вот такой коллектив. Сегодня что нам представит? В исполнении? Да, вот какие произведения мы услышим. Джейн Ласт «Река жизни». Так. Мне нравится очень это произведение, оно немножко философское, когда вот из ручейка, вот такая большая река. Что-то надо из народного, поэтому вдоль по улице метелица метет, сыграем.